Мои витания. В эфире программа Абитка здоровья. Про чудодійні властивості загартовані відомо кожному. Однак, незважаючи на це, не всі практикують цей метод зміцнення здоров'я. Лікарі кажуть, загартовування людини підвищує витривалість організму, зміцнює нервову систему, підвищує імунітет і опірність хвороба. Більш того, загартовування вважається одним з кращих способів для збереження здоров'я. Однак користь загартовування для оздоровлення організму можливо при дотриманні всіх правил виконання цієї процедури. Існують різні способи зміцнення імунітету. Занурювання в дуже холодну воду, тобто моржування, є найбільш екстремальним серед них. Прихильників цього способу зміцнити своє здоров'я, стає все більше. Хоча пояснити, звичайно, це можна і тим, що все більше людей шукають альтернативні методи, аби відчувати себе краще. Також є спонтанні моржи, наприклад, ті, хто розігрівається алкоголем і лазнею та занурюється в крижану воду, або ті, хто здійснює своє занурення в ополонку Раз на рік на водохрестя спеціалісти говорять, моржуватися можливо не тільки взимку при морозах, а й весняний і осінній час, коли вода є не такою холодною. Просто потрібно знаходитися в ній трохи більше часу ніж при морозній погоді. Ефект при цьому досягається той же, але щоб користь від моржування не перетворилася на шкоду, важливо знати міру і прислухатися до порад спеціалістів. Тож, як правильно підготувати свій організм до загортовувальних процедур, з якого віку слід починати, та які види загортовування існують. Про це і не тільки сьогодні поговоримо в нашій програмі. Мої вітання. Пані Лідія, давайте визначимося з спочатку з терміном, що таке загартовані і чого спільного воно має з моржуванням. Спасибо за то, что вы поднимаете эту тему накануне крещенских купаний, потому что очень многие люди начинают вдруг ни с того ни с сего принимать холодные ванны, что для них может закончиться не очень хорошо. А вообще вопрос о закаливании – это замечательный вопрос для здоровья человека. Закаливание является средством Оздоровление организма путем привыкания к каким-то экстремальным условиям, то ли к пониженным температурам, то ли к повышенным температурам, то ли к холодной или горячей воде, то ли к холодному или горячему воздуху, к прямому или затененному солнцу. Поэтому виды закаливания существуют очень разные и очень большие. Между ними существует большая разница. А можно сказать, что загартование – это один из важных методов оздоровления организма? И в вообще, что происходит с организмом человека, когда он начинает загартовываться? Закаливание – это один из самых первых факторов оздоровления организма, который человек встречает на своем жизненном пути. Потому что, когда малыш находится 9 месяцев у мамы в животике, он там находится в комфортных условиях при температуре 37 градусов. И как только он появляется на свет Божий, как только он попадает в окружающий мир, где температура значительно ниже, тут же включаются факторы, регулирующие его собственный термогенез, то есть его собственную внутреннюю температуру. Это уже первый шаг к закаливанию человека. И так будет всю жизнь, потому что внутри нас температура 37, а вокруг нас температура значительно ниже. Это первый температурный фактор, который влияет на человека при появлении на свет. И дальше мы начинаем привыкать к тем условиям, которые окружают человека всю оставшуюся жизнь. И вот эти вот потихонечку развитие этих условий, превращение их в более приближение к более природным закаливает организм маленького ребенка, затем и человека, и приспосабливает его к действиям окружающей среды. Если человеку предстоит жить в холодных условиях, то закаливание холодным воздухом, холодной водой, затененным солнцем приводит к тому, что он великолепно живет в этих условиях, не боится холода и не болеет. Ну, если взять, например, пример, это северные народы. Люди, живущие на севере, они приспособлены к житию, жизни в холоде. И поэтому они никак на это не влияют. Люди, живущие на юге, плохо переносят холод, но очень хорошо переносят тепло. Те, кто живет в серединке, должны переносить то и другое. Вот мы, жители средних широт, мы должны хорошо переносить и зимнюю хорошую низкую температуру и летнюю жару. Поэтому для оздоровления организма закаливание является самым мощным фактором оздоровления. А если говорить про загартование, как самый про метод оздоровления организма, каким оно должно быть? Во-первых, для того, чтобы человек закалился, организм его закалился, воздействие любого фактора, к которому мы хотим приспособиться, должно быть систематическим, то есть постоянным. И если мы хотим закалиться, то мы должны применять этот фактор ежедневно. Даже три раза в неделю, а тем более два раза в неделю не является закаливанием. Между, когда перерыв больше чем 20 или 16 часов, то эти факторы не действуют и без следа исчезают из нашего организма. При закаливании в организме вырабатываются специальные вещества, которые создают определенный и гормональный, и кровяной фон в нашем организме. Вырабатываются новые условные рефлексы. И когда мы привыкаем к таким факторам, они быстрее возникают в нашем организме, эти все гормоны, эти все условные рефлексы, и мы гораздо легче переносим трудные условия. Например, когда мы воздействуем на нас холодной температуры, то ли воды, то ли воздуха, то в коже образуются специальные вещества, которые должны расширить сосуды кожи, чтобы она не переохладилась. Эти вещества попадают в общий кровоток и производят расширение сосудов не только в коже, но и в сердце, головном мозге, в печени и других жизненно важных органах. Поэтому улучшается кровообращение во всех этих органах, они обмываются большим количеством крови, вымываются лишние вещества, приносится больше кислорода и полезных веществ. Таким образом мы оздоравливаемся. Скажите, пожалуйста, а чьи все люди могут заниматься загортовыванием? Практически все люди и практически в любом возрасте. Но есть одно большое «но». Есть знаменитая фраза, что болезни тысячи, а я один. Если у вас есть какие-то хронические болезни, которые приводят вас периодически то ли к обращению к врачу, то ли даже к тому, что вы должны лечиться в стационаре, то нужно подумать, какое закаливание вам нужно выбрать и как его проводить. Любая хроническая болезнь приводит к ограничению каких-то внешних воздействий на организм человека, которые могут потенцировать Обострение любой болезни. Поэтому, прежде чем приступить к закаливанию, нужно подумать, как закаливаться и с помощью каких факторов закаливаться. Закаливаться могут все, я говорю, от детей, которые только что родились, до глубоких почтенного возраста людей. Но самое главное правильно и как: если есть необратимые изменения в сосудах, а вот я уже говорила, что в первую очередь закаливание касается деятельности сосудов, то здесь уже нужно выбирать не закаливание холодом, или закаливанием водой, а закали, наоборот, может быть теплом и закаливанием солнцем. Мы знаем такие методы, когда мы приезжаем из теплых мест, особенно кто любит ездить отдыхать на воды или на море, те знают, что приезжая с пляжа, хочется носить просторную одежду, и в обычной одежде, которую мы носим в повседневной жизни на работу, нам становится жарко, Потому что кожа наша закалилась на солнце, закалилась в воде, в теплой. И, в общем-то, мы поздоровели за это время. Поэтому люди, которые имеют хроническое заболевание, должны посоветоваться с врачом и выбрать время, когда в межприступном периоде, когда наиболее оптимально начать, начинать закаливание. Как подготовить свой организм до таких процедур? Лучше всего начинать закаливание летом. Вот для наших э, умеренных широт средней полосы земного шара лучше всего летом, потому что к теплу мы закаливаемся легче. Это приятнее, это легче всего отражается на организме, и это не напрягает наш организм так, как закаливание, скажем, холодной водой. Когда мы летом раздеваемся, особенно в жару, всегда хочется полоснуться. Вот перепад температуры поверхности кожи между Жарой, когда на улице больше 30 градусов, и внешняя температура приближается к нашей внутренней, к 37 градусов. А полоснув кожу, мы ее приводим в более холодное состояние, где-то 25-26 градусов. Этот перепад наружной температуры нашего организма и внутренней среды приводит к появлению закаливания. Мы этого не замечаем, нам это приносит удовольствие, и поэтому легче всего начинать закаливание именно летом. Лучше всего начинать с водных процедур. Водные процедуры простые, кратковременные и дают хороший длительный эффект в организме человека. Этот эффект продержится около нескольких часов, потому что вещества, которые выделяются в кровь из кожи, из многих э, э, желез внутренней секреции, долго циркулируют в крови и длительно влияют на наш организм. Мы себя чувствуем бодрыми, хорошими, не прибегая к каким-то лекарственным или другим ве стимулирующим веществам, скажем, там, тонизирующим таблеткам или каким-то тонизирующим напитком. Плюс к тому, что если мы закаливание сочетаем с двигательной активностью, мы вообще оздоравливаем организм самым естественным образом. Посмотрите на маленького ребенка. Все детки до годика очень активны в двигательном отношении. Да? Они двигают ручками, двигают ножками, с любопытством смотрят везде. Если вы распеленаете ребенка или оставите его после кормления на поверхности на какой-то, то увидите, как он энергично двигается. Он сам хочет перевернуться, он хочет, сам хочет потянуться за что-то, сам начинает ползать, никто его к этому не принуждает. Вот это стремление к движению в организме нашем присуще от природы. Оно нам дано нашей природой. И если человек не двигается, он начинает болеть. Следующий этап – это превратить это закаливание в ежедневную традицию. Сделать из этого какой-то красивый ритуал, сделать традицию, но это должно быть систематически. И тогда ваш организм к этому привыкнет и будет испытывать от этого удовольствие. Будут выделяться вещества, эндорфины, которые приносят радость от того, что они образуются в нашем организме. Систем закаливания существует очень много. Вот одно время была и популярна система закаливания по Иваному когда нужно было обливаться холодной водой с ног до головы, стоя босиком на земле. Прекрасная система. Она очень хорошо обеспечивает закалку организма. И вот это стояние на, холод... на обычной земле приводит к тому, что вместе с водой с нас стекает статическое электричество, которое накапливается на поверхности кожи, когда мы носим синтетическую одежду. И в большинстве случаев наша одежда сейчас с вами синтетическая. Избавление от этого статического электричества вместе с водой, да еще путем понижения температуры, приносит очень большой оздоровительный эффект. И достаточно закаливаться 3-4 месяца, и эта процедура уже входит в привычку. Круглогодичное закаливание приводит к тому, что человек перестает ходить в такой магазин, который называется аптека. И довольствуется только обыкновенными подручными средствами – воздухом, водой и солнцем. Есть такая категория людей, которые принимают холодные купели, зануривания не систематично, а час от часу, например, под час хрещенских свят. Курсно это для здоровья или нет? В общем-то, это не полезно. Отдельные холодные ванны время от времени даже приносят вред организму, потому что вот эти вещества, которые образуются в нашем организме во время холодного окунания, они, в общем-то, вызывают большой шок в организме, если это не систематически происходит. Выбрасываясь в большом количестве в кровяное русло, они вызывают учащение сердцебиения, дыхания, сначала расширение, потом спазм сосудов. И чем старше возраст человека, тем больше отклонений от нормального функционирования организма. Этот шок, если он очень низкая температура воды и принято на фоне каких-то без соответствующей подготовки может вызвать обострение и даже вызвать некоторые обострение заболеваний и вызвать резкие сиюминутные изменения в организме человека. Известный случай, когда люди умирали в воде от того, что нырнули в холодную воду. Происходит остановка сердца. С остановкой сердца мы с вами умираем. Поэтому нужно быть очень осторожным и готовиться к таким христианским купаниям. На жаль, довольно часто доводится бачить, когда батьки під час христианских свят э, зануряют своих маленьких детей у полонку. Чи варто это делать? Вы знаете, особенно нужно быть осторожными с детьми. У детей очень Лобильная нервная система очень подвижная, дети очень эмоциональны. Ребенок, если он испугается, испугается очень сильно, плюс воздействие холодной температуры, это может привести к очень сильным изменениям со стороны нервной системы и со стороны сердца. Это может быть плоть до остановки сердца или сильного испуга ребенка, который потом придется лечить длительно и очень долго. Если же ребенок готов, Родители его закаливали, начиная с лета. Если ребенок готов к принятию холодных ванн и этого не боится, то ничего плохого в этом нет. А как взагали подготовить себя до зануривания на христианские свята? Большинство людей не занимается у нас закаливанием. Один из видов закаливания, такой как моржевание, в нашем городе поддерживается группа людей. Я знаю очень интересную группу так называемых моржей, Людей, которые любят купаться в холодной воде. У нас каждые выходные дни собираются на, комсо... на монастырском острове. У них там свое сообщество, прекрасно общаются. Чаще всего к Маржуане приходят люди, которые перенесли тяжелые заболевания. Там есть люди, которые перенесли инфаркты, которые тяжело болели бронхиальной астмой. И вот этот вид закаливания излечивает их от этих тяжелейших болезней. Они готовятся к зимним купаниям, у них есть специальный ритуал, они готовят специальные напитки, они приветствуют друг друга, делают разминку, в общем-то, делают все то, что необходимо для погружения в холодную воду. Так вот, если вы не подготовлены и не закаливались, но хочется окунуться на крещенские праздники, то есть ряд правил, которые необходимо действительно соблюдать. Во-первых, соответственно, одеться перед тем, как прийти на купание. А до этого нужно хорошо подумать, стоит ли вам это делать. Если у вас есть болезни сердца, если есть болезни сосудов головного мозга, и обострения были совсем недавно, в течение последних двух месяцев, то окунаться не стоит. Если у вас есть заболевания крупных суставов, тазобедренных, коленных суставов, если есть хронические системные заболевания, такие как ревматизм, подагра, хронический деформирующий ревматоидный артрит, то купаться тоже не стоит однократно. Нужно подготовить свой организм к следующему году, начинайте закаливаться с лета, и к зимним купаниям вы будете готовы. Одеться нужно, соответственно, перед таким купанием. И обязательно сделать разминку перед погружением в воду. Разминка может быть беговая, для того, чтобы запустить ускоренный кровоток в организме, чтобы как можно больше крови притекало к коже, к внутренним органам и препятствовало быстрому охлаждению организма. Нужно и приготовить для себя сухую одежду после купания. Искупавшись в холодной воде, положено три раза вместе с головой. Нужно выйти и сразу же вытереть себя сухим полотенцем. И одеться. Одеться так, как это необходимо вашему организму. Не нужно перекутывать себя, одеваться в толстые одежды, в такие, которые быстро моментально согревают. Самое главное — согреться изнутри. Поэтому возьмите с собой термос, в котором есть настой трав или горячий чай с лимоном или какой-то особенный вкусный напиток, который вам приятно выпить после охлаждения, и согрейте себя изнутри. Согревая внутренние органы, такой горячий напиток согревает и кровь, и тем самым вы быстрее согреетесь после холодного окунания. И самое главное – это позитивный настрой. И главное – понимать, зачем вы это делаете, и испытывать радость, предвкушать радость от того, что произойдет, и потом испытывать действительно радость от того, что вы это совершили. Еще хочется отдельно остановиться на таком неприятном факте, который часто встречается после окунания, это как употребление алкоголя. Алкоголь ни в коем случае после окунания в зимнюю прорубь, после окунания в холодную воду нельзя употреблять. У алкоголя есть двойное действие. Он способствует спазму сосудов и расширению сосудов. Так вот, он сначала расширяет сосуды, а потом резко их спазмирует, что приводит к возникновению приступов стенокардии, к обострению ишемии головного мозга, и бывает каждый год, к сожалению, в нашем городе бывают случаи, когда люди умирают после таких неуемных восприятий алкоголя, после купания от инсультов и инфарктов. Скажите, пожалуйста, кем в зале можно находиться в укражении воды? Вы знаете, для спасателей существуют меры. Они знают, что, допустим, в холодной воде для того, чтобы не замерзнуть, в зависимости от массы тела человека, скажем, средний человек 70-80 кг, может быть, находиться в ледяной воде, ну, в среднем 5-7 минут. Потом наступает замерзание организма и можно в получить необратимые изменения в организме, замерзнуть, и это уже вплоть до, до смерти, биологической смерти. Но есть случаи, когда люди чудесным образом могли находиться в ледяной воде длительное время. К этому приводит закаливание. Вот известен случай, когда одна канадская плавчиха проплыла в Северном ледовитом океане расстояние в 3 километра на что она потратила около часа в купальнике, в шапочке и в ластах, и не замерзла. Это говорит о том, что резервные возможности в нашем организме просто колоссальные. Это может сделать любой человек, который хочет этого сделать, но для этого нужно много потрудиться. И это великие примеры, которые показывают, что закаливание холодной водой, холодным воздухом не приводит к смерти, а наоборот повышает резервные возможности организма человека. На наши нашего очень прошу, прости правда для наших глядачів ликарев с физичной медичной реабилитацией. Я бы хотела вас э, обратить ваше внимание на вашу собственную персону. Посмотрите, как вы живете, как вы обращаетесь со своим телом, чем вы кормите ваше тело, как вы его содержите. Потому что ваше тело это. Та машина, в которой мы проводим всю нашу жизнь, от того, как мы эту машину содержим, чем мы ее заправляем, как мы за ней ухаживаем, так получается качество нашей жизни. Если у вас есть какие-то заболевания, не стремитесь сразу бежать в аптеку. А попробуйте изменить свой образ жизни. Попробуйте ввести в ваш образ жизни те простые элементы здорового образа жизни, о которых все вокруг говорят. Но в первую очередь это закаливание, это правильное питание, это двигательная активность. Почувствуйте радость от этих небольших, но очень полезных процедур, и вы увидите, как ваши болезни уменьшатся меньше будут вас приводить к врачам, в аптеку, а больше подарят радости в жизни и сделают качество вашей жизни значительно лучше. Значит, ну, дякую вам за эту интересную и корисную разговор. Нашим глядачам я нагадую, вы смотрите программу «Абетка здоровья» и мы продолжим. Моржування або зимові купання у відкритих водоймах це один з найпотужніших і ефективніших прийомів загартовування людини. Вперше оздоровча користь моржування була описана в медичних джерелах ще в кінці 19 століття. Доведено, що зимові купання це не тільки прекрасний метод загартовання людини, але і відміни спосіб корекції його загальної енергетики. Далі більш детальніше про це моя колега Діна Гандзюк. 36 зим моржування. Такий стаж має президент Вінницького клубу Нептун Раїса Іванівна Макієвська. Для неї це стиль і спосіб життя. Вона не обмежується лише пірнанням до ополонки. У неї все в комплексі, і все каже, повинно бути із задоволенням. Я всім інтересуюся. От бачите, в цьому витраті я ізучаю англійський язик. Мені щось ніскіросині. Не вот. Я ізучаю я. І пробіжатися можу, пройтися. І Бога благодарю. Я тоже верую в Бога. Благодарю. Що Бог мідал ручки, ночкиому пробіжатися, порадиться природи, созданням нашого творця. Саме такою своєю невгамовністю та фізичною активністю пані Раїса і приваблює до Вінницького клубу моржів Нептун, який очолює Іванівна, входить 500 активних любителів зимово-водного адреналіну. Утром приходячи. І... Для того щоб искупаться, треба займати очередь. Купається много молодежі, много студентів купається. Это все благодаря Раїсі Івановні, тому що вона пропагандирует здоровий образ життя. В неї і коньки, і лижі, і роликовые коньки. І так як вона вже настільки довго купається, і в неї немає ніякої, ніякої погоди. У неї вся погода в її ногах і в її руках вона біжить. Дощ, сніг, і так і ми коло неї трошки понавчувалися. За 10 років президентства у Вінницькому клубі моржів Раїса Макієвська, так би мовити, вивела своїх підопічних з місцевих ополонок на рівень всеукраїнських змагань. Тернопіль нас приглашає ровно, нас приглашають, наче приглашають Даргобиш нас. Приглашає ми в Тернополі всі пірста займаємо, завжди. І всі кажуть, о, та Вінниця приїде, все говорять. Особисто пані Раїса здобула 40 медалей і нагород. Спорт на свіжому повітрі, спосіб життя Раїси Макієвської і секрет її довголіття та бадьористі. Щодень вінничанка Раїса Макієвська розпочинає з пробіжки, а зимова купіль в ополонці обов'язкова. А ще полюбляє лижі і ковзани. Влітку їх змінює на ролики, чим дещо шокує перехожих вінничан. Каже, що вона отримує на Солоду від кожної миті життя і не переймається зайвим інформаційним непотребом. Спорт став не кар'єрою, а хобі, а маржування до Раїси Макієвської прийшло значно пізніше. Пішла і оділася, от як капуста, Ось так хотіла всего багато, всього 12 часов дня, коли було дуже тепло, таке було хороше, і я окунулася швидко, оділася і прийшла додому, Вся мокрая, пропатівша, тому що ні замерзла, і жарко, не сильно много одежі, а потім стала більше роздіватися, більше якби как бы, по, по сніжку пройтися, там вже більше окунаться в воді. І от так от купалась. Нині вінничанка Раїса Макієвська одна з найдосвідченіших в справі водного загартовування. Тепер і сама навчає процесу занурювання в крижану воду. Маршрут быть очень просто. Пройти медосмотр нужно, когда врач покажет, что показания такие, нет отклонений таких, тогда я могу дать рекомендации. Первый раз можно ручки, ножки помочить. Вот так и только так попробовать водичку, там раздеться, постоять около нее. Потом можно вот так вот только раз вот сюда по шейку вышли. Вы не успеете простудиться, это сто процентов. Вы прочувствуете эту воду. И когда вы выходите, вы чувствуете такой приятненький прохладный такой вот. І другий раз вже більше, ви просто шку дьоті. Раїса Макієвська вміє радіти життю. Оце і є рецепт здоров'я, гарної фізичної форми і довголіття каже і їй віриться, бо квітучий вигляд цієї пані, який за 60, переконливіше усяких слів. На цьому час наша програма вичерпаний. Всім міцного здоров'я, і не забувайте про нього піклуватися, бо профілактика дешевша за лікування.